Ну вот, осталось только решетку поставить. Вот она у меня лежит. Но это не сегодня. Вот прорези, воздуховоды, фальш, потолок. Там сверху еще один над этой. Все по науке. Все как надо. Там у меня все изнутри утеплено. Вот, все утеплено. Чтобы ничего не загорелось. Чтобы все это грамотно было. Да он будет работать, я уверен, тут. Я даже более чем надо сделал. Хоть это и криво-косо, но это максимально вот по правилам. Такая вот штукенция. Это штукатуркой, шпаклевкой покрою и в виде кирпичика узор сделаю, будет красиво.